Блин, заколебала эта железка уже всю ночь. Шумит и шумит, шумит и шумит на этом доме. Там отвалилась, походу, она, блин. Как ветер начинается, так и болтаться и болтается. Доел уже всю ночь. Трын-дрын, трын-дрын, блин. Вон она трясется. И заколотить некому абсолютно. Кирпичи там все развалены уже от этой копоти. Дом находится, не знаю где, короче. Напротив детского садика «Сказка». На поселке Юбилейном. Вот эта железка подниматься, подниматься. Слетела бы хоть что ли от большого ветра. Никому никакого дела нет. Болтаться, болтаться там наверху. Как вот этим жителям только на пятом этаже, вот на этом окне, не мешает этот звук. Ну, сейчас она еще так лежит особо-то. Но когда ветер поднимается, готова улететь не знаю куда. Сочувствую вот этим жителям. Наверное, молчат, поэтому никто и не делает. О, болтаться, болтаться. Да, ну, ночью спать вообще не дает. Повесили ее сверху, а ничем не заколотили. Железка, бля.